Вообще нас несло всех, тут вообще все, вот все. Все, я не знаю, как что телефон работает. Полная сумка, короче, она вообще все улетела. Вот. Вон я иду уже по лужам. Дождик, я иду по лужам, мне никто не нужен. Тут все вообще, вон, видите, как море волнуется. Раз, море волнуется, два. Я иду по луже, уже буль-буль, ничего не изменить. Все, короче, чемодан, вот. Информация, если что, закидывайте денежку. Будем покупать новую аппаратуру. Классно, молодец. А ну галушки не хватает, распостели. Мы мир охраняем, мы мир бережем и ядерных хулиганов. Одежду ветер берет, ураган пускай ревет. Я по твоим соскучился губам. Наплевать на ураган, наплевать на злой туман, но я приду, ведь ты моя судьба. Спасибо. Ты как раз батарейка села. Сейчас батарейку надо позарядить. Да. У нас села батарейка. Вот. Хорошо, не знаю. Все, сейчас батарейку зарядим, продолжим. Мы сегодня на речном. Сегодня у нас день ВМФ. Всех, кто связан с этим праздником. Всех с праздником. Очень символично на речном вокзале. Плавают кораблики. С днем ВМФ. Все, идем туда. Сейчас там будем играть. Сегодня обнаружилось, что у нас сумочка уже умирает. 3 года отслужила. А это уже в другом вертикальном. Там просто все заливает. Вот так вот мы приехали. Вот. Спрятали сюда, но все равно капельки дождя где-то проходят. Ну ничего, бывает и такое. Мы на речном. Да. Я надеюсь, что он скоро кончится. Ну просто все вообще. Гром гремит так, что аж все трясется. Ой-ой-ой, все заливает. Надо еще перетащить. Я не знаю, что делать. У меня вообще все снесло. Всю аппаратуру, всю сумку. Все вообще, просто все снесло. Вообще все снесло. Там собачье. Я, походу, без всего остался. Это просто... Он хорошо, пацан, вон занес сумку. Спасибо большое. Все. Просто за доли секунды промок. Вообще все унесло, блин. Все таблички, да таблички хрен с ними. Все оборудование, все вообще. Все просто, вообще все мокрое. Вообще нас несло всех, тут вообще все, вот все. Все, я не знаю, как что телефон работает. Вообще пиздец. Телефон еще снимает. Полная сумка, короче, она вообще все улетела. Вот. Это все. Просто вообще все в воде. Уже становится без разницы. Иду снимать. У меня вот здесь все плавало, вообще все плавало. Тут просто все. Все спрятались. Дунуло так, что хорошо, пацаны, вообще молодцы, пацаны. Настоящие моряки. Спасли тут сумку, все, тут все улетело, все таблички. Вон, смотрим, все, дядя. Кепку сносит, все, вон моя табличка, Тимардан. Все, Тимардан потонул. Вот так вот, короче.
Вообще жестко. Но день БВФ хороший у нас. С праздником вас. Всю аппаратуру унесло, все унесло. Все, вообще все мокрое. Вообще все мокрое, вообще все насквозь. Не знаю, колонка будет работать теперь, нет. Сумка, вон, ну хоть 1 рубль на восстановление аппаратуры. 1 рубль на восстановление аппаратуры мы набрали. Все, короче. Тут все вот так шхеримся. Это просто жесть. Да, телефон, конечно, хоть как-то выдержал. Я уже убежал, вообще мне все улетело. Уже думаю, ну все, будь что будет. Не знаю, будет работать, нет. Пацаны, я вам хочу реально сказать спасибо, помогли. Кто сумку ты донес, да? Это вообще... Спасибо вам большое. Вы настоящие моряки, не испугались. А я смотрю, у меня вещи только по луже плывут. А? Сыграем сейчас маленько, да успокоится и все. Да, еще будь что будет. Лишь бы колонка работала, она насквозь мокрая. Такая же фигня. Уже будь что будет. Завтра едем в Горный. На 2-м этаже тоже он прячется. Вообще просто все насквозь. Сумка просто плыла. Вот прям в лужу в той вдоль этой. Просто плыла. Кто-то морковку, но здесь, видать, лошади были. А, здесь же лошади у нас еще. Кто-то просил, говорит, кони спрятались даже. Вообще все насквозь. Просто насквозь. Даже не знаю. Не успела, ни салофан, ничего. Вон, все, вся колонка, все мокрая. Ну, возможно, будет причина покупать потом другую. Главное, было бы что на что. Подписчики, начинайте поддерживать канал материально. Будет другая колонка у нас. Говно. Говно погода. Но ничего, любая погода это хорошо. Все, ладно. Меньше слов, дешевле телеграмма. Короче, вот так вот мы тут тусуемся, спасаемся. Все, вообще, прищепки улетели, все улетело. Все. Нормально, конечно. Если бы не аппаратура, так бы вообще пофиг. Наплевать на ураган, наплевать на злой туман, но я приду, ведь ты моя судьба. Пусть одежду ветер вел, ураган пускай ливет, я по твоим соскучился губам. Деньги были вроде. Но деньги чуть-чуть сухие. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Все, слов нету. Слов нету, короче. Просто все уплыло. Все вещи вылетели вообще. Сумка. В сумке барсетка. В барсетке деньги, документы. Я уже на все плюнул, короче. Просто побежал. Гитара, чехол. Все мокрое, все насквозь. Тут просто все заливало. Гром гремел ужасный. Вон я иду уже по лужам. Дождик, я иду по лужам, мне никто не нужен. Тут все вообще, вон, видите, как море волнуется. Раз, море волнуется, два. Все, день Тимардана, короче, смотрите. Я иду по луже уже, буль-буль, ничего не изменить. Все, короче, Тимардан, вот. Информация, если что, закидывайте денежку. Будем покупать новую аппаратуру. Кто поддержит, тот молодец. Кто не поддержит, ну и не поддерживайте. В любом случае, всем здоровья и счастья. Вот вторая. Сейчас буду играть без табличек, без всего. Блин, а где у меня вторая табличка? Она у меня улетела, получается. Кит твою налево, которая самая большая. Дома есть запасная вторая. Как сегодня не работать? Посмотреть там. А, термос еще у нас стоит. Смотрите, вот термос. Прикиньте, мы про него вообще забыли. Ветер страшный. Хоть и вроде дождь угомонился, а ветер страшный. Не знаю я, короче, где искать. Теперь все вещи, все поулетало. День ВМФ выдался хороший. Погода нормальная.
освежило зато. Страшный был ветер, страшный был дождь. Ну, короче, я не знаю все, где мои все таблички. Что и как. Ой-ой-ой, там тоже кто-то прячется. Не найти мне, походу, таблички. Ветер вообще страшный дует, до сих пор ветер. Да, да. Капец, вообще все сдуло. Сдуло все. Тимардан? Нет, не Тимардан. Не знаю, что будет он, короче. Развешали, сушимся. Вся сумка, вообще все мокрое, все насквозь, вообще насквозь. Сейчас маленько пусть ветром обдует. Вот такой вот у нас день ВМФ. Всех с праздником. Извиняюсь, я не знаю, буду я монтировать или нет, скорее всего буду. Если где-то проскальзывали матерки там или что-то, ну извините, эмоции. А вообще, как бы, слава богу, за любую погоду. Что было, то было. У меня было на сердце, что сегодня, наверное, не стоит ехать или попозже. Я когда поехал в троллейбусе везде, там смотрел тучки. Даже здесь все гремело, страшный гром. Ну, мы играли. Иногда нужно проявлять мудрость. Как-то так. Я тоже весь мокрый, но скоро это все обсохнет. Ну ничего, короче, вот такой вот будет денек. Не знаю, будет все работать или нет. Проверим, сейчас немножко обсохнет. Телефон работает. Телефон вообще просто, не знаю, Realme 6 Pro, если в что. Работает. Гитара, чехол тоже весь мокрый, все мокрое. Сейчас будем смотреть. Мы оставили. Парням я доверил гитарку, пусть играют. А мы пошли искать дальше какие вещи, может, таблички. Все где-то. Вы, если что, видели мою табличку большую, вот эту Тимардан? Здоровая вот эта, да, на гитаре. Если найдете ее. Ну, конечно. Вот, не знаю, куда ее унесло, но... Правда? Да и ладно, у меня дома вторая есть, в принципе. Вообще пофиг на эти таблички. Вот, сейчас просто так еще раз пройдемся. Вот, ладно, идем. Еще специально тяну время, чтобы ветерком все обдуло. С праздником вас! Праздником. Короче, вот такой был мини-эмоциональный стресс. Все гремело, знак был сверху. Всех денег не заработаешь. Вот. Здоровье нужно беречь иногда. Время. Нет, что же, нам надо было поиграть. Слава богу, что живой телефон. Я надеюсь, там сейчас будет все работать. А если не будет работать, ну что, сам виноват. Никого не виню. Вот. Были знаки с неба. Гремело страшно, просто страшно. Гремело все. Был ужасный гром, грохот. Что ты? Пойдемте под мост, там играть. Но я думал, сильно так не будет. Вот таблички Тимардан, теперь повсюду реклама. Хочу найти самое главное. А, у нас же термос еще там, я и забыл. Термос-то у меня не забрали. Хорошо, что я сюда пошел. Все на ваших глазах. Не нужно жадничать, если тебя предупреждает Господь сверху. Все гремит. Ну уйди. Вот эта коробочка, хорошо ее скотчем. И то, и смотрите, разорвало все. Ну, с другой стороны, как? Хотелось бы, как бы, ну, и парни подошли, попросили поиграть. Хотелось, как бы, ну, думаю, да что бояться-то, ну, надо поиграть, надо пацанам тоже праздник сделать. И попросили армейские песни. Ну, как-то вот так. Тимардан даже до сюда долетел. Это все вот Тимардан. Как-то так. Но главную табличку мы ее сейчас, наверное, не найдем. Мы ушли уже за мост. Вот такое вот ЧП, все валяется. Здесь этого всего не было. Страшный был ветер, очень большой. Все гремело, все разлетелось. Я весь мокрый, но я уже практически обсох. Будет за то, что вспомнить. Это видео публикую. Еще раз прошу прощения, если там были какие-то матерки, нестандартные слова. Или что-то где-то там ляпнул, я не знаю, может я просто соединю, даже монтировать не буду, скину как есть. Поэтому заранее прошу прощения. Просто были эмоции. Вот, все. За все, слава богу. Завязываем. Все. Хорошо вернулся, хоть термос с чайником. Сейчас чайку попьем, чаек горячий. Ничего. Иногда полезно прогорать. Иногда полезно терять, чтобы потом приобрести новое и сделать из этого главные выводы в своей жизни. Всех денег не заработаешь, иногда нужно отдыхать и обращать внимание, когда конкретные предупреждения есть.
Термос с чаем забыл, прикинь. А? Да целый. Сейчас хоть чайку попьем. Ну вот видишь как. Ванька, как бы мы с тобой без чая-то были? Пацаны поздравляют друг друга. Вообще, парни, кстати, вот я прям благодарю. Вообще, пацаны вообще добрые. Подкинулись сразу, давай помогать. С праздничком вас. Сразу давай помогать. С радостью пойдем сейчас снимем их. Вас уже поздравлял. Все равно еще раз с праздничком. Вы с нами тоже, да, пережили вот это страшное? Я веду видеосъемку. Ты когда-нибудь такое видел? Ну, давно. Первый раз. Я его прикрыла, потом он меня так больно. Вы молодцы. Вот. Ужасно. Сейчас пусть маленькая аппаратура обсохнет, поиграем. Гоп-гоп стели. Классно, молодец. Ну галушки не хватает на постели. И дайте деду первый взять, учись, малыш. Чтоб масло первым получить. Ладно, подключаем, будь что будет. Сгорит, сгорит. Не сгорит, так играем дальше. На ваших глазах проверяем. Но я включал, лампочка горела. Как это будет все там, не знаю. Лампочка горит, пока работает все. Парень, пойдем подключим. А, микрофон еще надо найти. Кстати, где микрофон? Я его, кстати, по-моему, спасал. Да, вот он. Он тоже был мокрый насквозь. Что у нас тут происходит? Ну просто парни предупреждают, видать, все. Так, ладно, проверяем аппаратуру, все. Ну что, заключаю такой важный момент, проверяем. Давай. Ну-ка. Ну-ка, скажи что-нибудь. Скажи микрофон что-нибудь. Раз. Представляете, у нас после такой бури все работает. Вот такой у нас речной. Что-то оно еще громко работает. Хороший техника, хороший. А можно металла добавить? Металл. К сожалению, не электруха, но... Можно, да? Сейчас так и то, да, видно немножко тучки, а было тут вообще просто кошмар все было. Просто было очень даже страшновато. Мы под охраной, нас охраняют. Простынка наша сушится. Осталось, знаете, чего, такая табличка. Желающие, скидывайте сюда поддержать мой канал. Поддержать нашу деятельность, музыку. Приходите покупать цветочки. Самое страшное кончилось. Приходите покупать все вкусное. Как-то так. Сегодня, наверное, запись эту прям скину. Казахстан, мои друзья повсюду, матричные люди. За Кавказе идет война, живет гранат, шагает наш отряд, там далеко в горах слышна стрельба. Это сыра летят, и разбивайся горы севера. Всех с праздником, Днем ВВФ. Всех с праздником вас. Вот вернулся я домой, взглянула меня любовь. Посмотрел я своей матери в глаза, постарела ведь она. Шагает наш отряд. Там что-то пожар, походу. А мы все сушим, все разложил, вообще все мокрое. Хорошо чайник спас. Вон чехол, тряпочки. Все. Пусть парень попоет. Молодцы, вообще парни вообще молодцы, помогли. Вот. Заколдованный
работает. Слава богу, будь что будет уже. Сломается, сломается. Но пока вроде все работает. Там за туманами, там за туманами, там за туманами, там за А я потерялся там за туманами. Там за туманами, там что там допоем. Мы мир охраняем, мы мир бережем, и ядерных хулиганов. Страпа на полу, на четыре, горе вином царей, ночью шатаясь по ногам, ты позабудь о ней, пей моя, пей одна, горе вином царей, ночью шатаясь по каракам, ты позабудь о ней, позабудь о ней. Поем, зажигаем. Своя ночь пугает тьмою, темный лес передо мною. Да, я и об этом знаю. Тихо воют волки где-то, надо мне пройти все это. Пока на земле настал. Жду ветер берет, ураган пускай ревет, я по твоим соскучился губам. Наплевать на ураган, наплевать на злой туман, но я приду, ведь ты моя судьба. Темный лес ужасен ночью, но к тебе дойду я точно, знай, мне ведь все равно. Я пройду через туманы, твой язык затянет раны, больше мне не надо ничего. Наплевать на злой туман, но я приду, ведь ты моя судьба. Пусть одежду ветер вел, ураган пускай ревет, я по твоим соскучился губам. И как раз батарейка села. Сейчас батарейку надо позарядить. Да. У нас села батарейка. Вот. Решил, не знаю. Все, сейчас батарейку зарядим, продолжим. Просто дополнение еще на память. Смотрите.
все баулы, все прочее. Тут, у меня все тут сушится. Все, короче, разложил, развешал. Ай, пакет опять упал. Все, падает, все. Вот так, короче, будет колпак. Ну, вот такая вот, короче, была ситуация. Вот. Ну, это мы выкинем. Вот так все разложено, короче, все сохнет. Некоторые будут думать, что это распродажа. Нет, это просто все сохнет. Все насквозь было мокрое, но я уже много раз это повторял. Вот так вот, короче. Сумка вся вообще, там вода, полная сумка воды была. Сейчас там пакет, короче, маленько денег. Все таблички, все улетело. Сейчас еще фотографию на память сделаем. Вот так вот бывает. Вот так. Песня с духовным смыслом. Налетели вдруг дожди и закрыли небо тучи, и куда ни посмотри, а не видать того, что лучше. Но я знаю, можно все в этом мире перекрасить, даже серые тона могут жизнь твою раскрасить. Все ко благу, все ко благу, все ко благу. В нашей жизни все ко благу, все ко благу, все ко благу. В нашей жизни. И даже если враг все испортит, Господь усмотрит, Господь усмотрит. Но даже если враг все испортит, Господь усмотрит, Господь усмотрит. Даже если ты упал и разбила камни руки, а потом сквозь слезы встал, не напрасно были муки. Прежде чем всегда стоять в этой жизни очень твердо, научись 100 раз вставать и лежать в грязи недолго. Все ко благу, все ко благу, все ко благу. В нашей жизни все ко благу, все ко благу, все ко благу. В нашей жизни. И даже если враг все испортит, Господь усмотрит, Господь усмотрит. Но даже если враг все испортит, Господь усмотрит, Господь усмотрит. В наше время на земле короткий путь в начальной школе. Мы готовимся к стране, где закон любви в основе. А пока молчит звонок, наш Христос, учитель верный, продолжает свой урок по предметам жизни вечной. Все ко благу, все ко благу, все ко благу. В нашей жизни все ко благу, все ко благу, все ко благу. В нашей жизни. И даже если враг все испортит, Господь усмотрит, Господь усмотрит. Но даже если враг все испортит, Господь усмотрит, Господь усмотрит, Господь усмотрит, Господь усмотрит. Притом знаем, что любящим Бога, призванным по Его изволению, все содействует ко благу. Библия, Римлянам, 8 глава, 28 стих. Кто понял, тот понял. Кто не понял, сочувствую.